Сугробы, жесть просто. Ё-моё. О, сугробы по пояс, бля. Пипец. О, бляха-муха. Сугробы конкретные. Да, помогаю. Не, садись, тут маленько топтанул, сейчас надо. Самое главное не останавливаться, блин. Фу, выбрались, блин. Дети-то потерялись что-то. За нами сзади еще 3 снегохода идет. Что-то нету их где-то. Теперь его знаю, день. Не знаю. Ну, их там 3 человека, ну, ой, 3 экипажа справятся. Вот так что ли спрятать. Ветрища, жесть, блин. Добрались, ребят, мы до озера. Ништяк, все, доехали. Кто-то там спрашивал, ну как, нравится, не нравится техника. Блин, огонь. Ребят, снегу просто жесть сколько. Ну, едет, ну вот остановишься, если где-то, да, зарывается, страгиваться начинаешь. А так ходом нормально шпарит, блин. Тяжело, но идет как бы. Где-то должно еще 3 снегохода быть. Я не знаю, где они. Ладно, короче, сейчас будем ставить жерлицы и искать окуня. Погнали, не будем терять время. В общем, ребятки, я 6 жерлиц уже выставил, а этих ребят до сих пор нету. Поеду, наверное, посмотрю, где они. Там 3 снегохода. Куда они пропали, это что-то непонятно. Ладно, там один сломался, там еще что-то, еще 2 есть, а их 3 там где-то нету, и фиг его знает. Поеду, съезжу, гляну, вдруг помощь нужна. А потом уже будем бурить, если что, искать окуня. Так, ну что, съездил, короче, за ребятами. Они там, короче, скажем так, буксовали, мягко сказать. Долго ехали. Начну, вот, мормушечку такую старенькую нашел, привязал. Все удочки отремонтировал. Вот луночку первую пробурил, сейчас попробуем. Будет что, нет. Надо искать. Ветрище, конечно, жесть просто на улице. Сейчас надо набурить лунок и ходить. Пока что, ребята, глухо. Уже, наверное, штук с 10 луночек прошел. Вот одного мелкого поймал, и все. И тишина пока. Надо, наверное, вообще камеру отпустить, посмотреть. А то, может, он просто тупо не клюет. Либо найти не могу пока что. Штучно попадаются. 3 штучки вот поймал, да и все.
Опарыши жиденькие какие-то, прям мягкие-мягкие. Быстро сетуются. Обычно опарыши надолго хватает. Тут промахом съедает их. Не надо, пожалуйста, наглеть. Я для себя бурил. Сань, сработка у тебя. Нехорошая опарыша. 2 поклевки, все. Я не знаю. Сработка у меня, ребят. Прикол, нифига. Окуня, наверное, бьют. У Сани тоже уже несколько штук было холостых. Ну, кто-то убьет, но не это, не засекается. Вертолеты летают. Уже второй. Даже ставить не буду.
распугает там все нафиг. Всех, точнее. Застрял в лунке. Замедлишь, все, стайка уходит. Или интерес теряет просто. Шурик. Ты сам Шурик? А? Ты сам Шурик? Ты сам Шурик? Опа, ничего себе. О, сломал уже все. В сторонку тоже отошел. Сейчас! Жарится сработала тоже у меня там одна. Пусть. Ох ты. Ой, сожрал. Ладно, пойдем проверим жерлицу. Ну как, сейчас на пустую попробуем. И пойдем проверим жерлицу. Да что ты, блин, будешь делать?
О, на пустую. Крутит. Крутила сейчас у Санька тут. О, хороший чупачок. Так, пошел свою проверять. У тебя что там? Пусто? Так, это моя сработка. Но тут, по-моему, ничего нету. И живца тоже нету. Да, не буду я заряжать, не хочу. Не хочу. Сегодня не погода. Руки замерзли, короче. О, кошмар, ветер какой, ё-моё. О. Ветрище просто жесть, ребята. Руки отмерзают, все отмерзает. Варежках неудобно, блин. О, надо это одеть. Кто блин, есть-то? Вот эту руку, вот эту штучку, да. Ай, блин, глаз отлетел. Миха, кстати, ребят, это у него кружок, чтобы в любом случае зададите вопрос, где Миха. Я за Миху в первую очередь узнаю. Ну, школа, кружки, короче. Поэтому, когда разрешают прогулять ему, тогда беру. Так что как-то так, ребят. Старая удочка вроде опять заработала. По крайней мере, одного поймал. Сразу как отпустил удочку. О, точно. Видите? Свалился. Ладно. Лишь бы не распугал. Он, наверное, распугал. Нет. О, он уже.
Санек чай зовет пить. Надо сходить попить, да, горяченького, а то уже продрог весь. Блин, сразу приехали, воды не было, короче. Лунок набурили, вода повыдавливала. Ходить беспонтово стало. Сразу не было. Сейчас все давануло. И все, под снегом вода. Еще одна сработка. Рядышком прям и крутит. Крутит. О! Так, как встать-то, блин, чтобы ветер. И трещу ужасно просто. Попёрло. Окунь, блин, засранец. Окунь. Сколько? 3 щучки, да, взяли сегодня? Ну, щучки такие неплохие. Крутит, ребята. Ой, тяжело ходить. Жесть просто. Ух. Пока шел, крутила. Все почти что размотала. Фу. Устал. Блин, неужели бросила? Неужели бросила? Ну, мотала, да, пока шел, мотала. Не разгонись, от кого еле идешь. Снега много и вода под ним. Тяжело. Фиг его знает, короче. Давайте будем проверять. Окунь, наверное. Да, окунь, зараза. Так, все, я не ставлю эту жерлицу тоже.
Сейчас, наверное, все будем закругляться, наверное. Да поедем на речку, лучше половим мохтика. Потому что здесь очень холодно. Ветрище жесть. О! Саня! Санек! Санек! Вон там жерлица тоже сработала. Че, вытащил что? Щука? У меня окунь. Да. Санька, он щуку вытащил. Молодец. 4 штучки, по-моему, уже щучки. Ну все, ребят, окунь остался еще. Короче, мы поехали отсюда. Холодно очень. Вроде бы, смотрите, особо-то и клёва не было, а пол мешочка окуней нафигачили. А по щуке вот. Четыре щуки. Таких неплохих прям. Ништяк. Сейчас поедем на речке. Если там народу нету, то остановимся, там попробуем мохтика половить. Потому что там может быть народ есть. Еще один снегоход сзади нас ехал. Он на полдороги развернулся. Не знаю куда он. То ли домой поехал, то ли на речку, короче. Но сюда он не доехал. И Ивановы тоже уехали, не знаю. То ли домой, то ли куда, фиг его знает. Может на речку. Посмотрим, короче. Если будет место, там попробуем немножко махтаря половить. Ельчика северного. А Санек потом будет консерву делать, да, Санек? Конечно. Так что ладно, пока отключаемся. А там уже либо в машине попрощаемся, либо на речке встретимся. Одно из двух, да. Короче, никого здесь, ребят, нету. Мы прорвались. Опа, тут тоже налить. Сейчас побудем несколько луночек и попробуем махтаря половить, ельца, кому как угодно. Лиса бегала, что ли, да? Так. Пару лунок делаем и в путь. Тоже вот нашел там в старых запасах такую мормышечку. Она как безмотылочка, наверное. Но я все равно подсажу пару опарышей. Так будет надежнее. А там уже по ходу попробуем, посмотрим. Будет ли он вообще клевать, еще непонятно. Разогнался. Вот он, первый есть.
Первый есть. Такой живцовый размер хороший, блин. На живца бы. Надо было тару взять. Ну, на консерву тоже пойдет, да? Опа. Ах ты. О, чуть покрупнее. Ну-ка, ребят, сейчас посмотрим. Камеру отпустим, мне любопытно прям посмотреть. Ой, вон они там. Их так видно, прям они в толще воды. Даже без фонарика. Сейчас фонарь включим. Вон они плавают. Плавают, плавают. Вот они. Прикормку вот не взял, плохо. Так, сейчас закормить бы. Ну что, ребят, вот в таком вот живописном месте я с вами попрощаюсь. Закончим мы на этой ноте рыбалочку нашу. Ну, мы еще ловим пока мохтика. Ну, здесь уже темновато, как бы. Смысла нету ничего показывать. Тут мохтик мелкий. Вот смотрите, так как. Смотрите, ветрище какое, деревья прям качаются. А там на озере мы сидели, это была засада. Здесь в лесу, блин, вон они, смотрите. Деревья прям болтаются. Здесь красиво, тихо. Ну, рыбка мелкая. Ладно, все, ребят, всем до новых встреч, всем удачи, мира, добра и всех благ. Все, увидимся в следующий раз.